Вот так Борислав проводит время. Хочет сжечь 2 яблоньки, которые там выросли. Вот так вот, чтобы в лес не ходить, и сделать костер. Вот это такое дело. Мужчины развлекаются. Отвечаешь за качество? Очень рисковое сделал дело. Ветки яблонь рядышком. Одного мига достаточно, чтобы пострадали цветы завязи. Борь, вот эти уже погорели. Уже погорели. Ну, один может там погорел. Видите, вот это вот хозяйствование. Одной рукой садим, другой разрушаем.